Я шла по улице. Машины для жилья работали дверьми, сверкая этажами. Балкон, украшенный мужчиной в пижаме, кивал мне вслед. И отвечала я коротким смехом. Распустив крыла, летела птица над кинотеатром. Нечаянно невырезанным кадром она была. Я шла вперед, как подобает тем, кто в поступе не ведает сомнения, кого не беспокоит сновидение, кому стихи рождаются из тем. И мне навстречу двигался старик. В нем выправки болезнь не повредила, и гордых черт печаль не застудила. Зато в очах застыл смертельный крик. Ничем не отличаясь от других, я чем-то привлекла его внимание. Вы помните забытое предание о синем ветре в парусах тугих? В ответ я бормотала про соль. О, нет, тому совсем иные строки. Перебирая памяти уроки, тем ветром я смирил бы вашу боль. А вы о ней узнали почему? По взгляду, дорогая, по улыбке и по походке, все движения зыбки, и путь непрост, по мнению моему. Однако вы, увы, всего дитя своей обворожительной эпохи, где держатся все выдохи и вдохи на острие каленного гвоздя. Я не хотел бы вас разубеждать, как и в обратном, убеждать не стану. Попробуйте довериться обману и голубого ветра подождать. Он белый надует паруса и вознесет вас над самим собой, и силы даст помериться с судьбою и поглядеть грядущему в глаза. А впрочем, не побрезгуйте, коль вот ветер вам. В моем пустом кармане он, может быть, залег затем заранее, чтоб навсегда развеять вашу боль. Я мог ее иначе усмирить, химически подобрав лекарства, но вам судьбою суждены мытарства напрасными словами говорить. Я излечу, и замолчите вы, и для полета никакой причины, как у того пижамного мужчины с осанкой гордой плоской головы. Хотите? Нет. Прощайте, коли так. Не обессудьте многословно старость. Когда надежда обратится в ярость, бесплодный камень превратится в мак. Ушел. Я не посмела воротить. В моих руках остался синий ветер. Каким-то парусам полета силу он должен был когда-то сообщить. Веселый мальчик колесо катил и приостановился, загляделся и замер, зачарованно зарделся. И ветер, как игрушку, попросил: «Ты видишь ветер?» Удивилась я. На что же он похож? Ни на что на свете, ведь эта тетя настоящий ветер, мне говорила бабушка моя. Бери, он твой. Ой, а я не разобью. Бери, бери, и возвращать не надо.
Была отдать я почему-то рада награду непонятную свою, как будто знала, что ему нужнее взлететь над этим городом, над белым, отчаянным, крутым, обледенелым, высоким парусом грядущих дней. А тот в пижаме свесил с этажа. Что ты берешь из рук чужих, Егорка? Отдай назад, не то тебя ждет порка. А вы, гражданочка, тоже хороша? Что от ребенка надо? Да ничего. А, ничего. Так идите, кого-нибудь другого поищите. Но мы уже не слышали его. Все небо застилали паруса. Мы с мальчиком под их крыла взлетели. Они нас звали, пели, трепетали и белизной слепили нам глаза.